Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. У меня на часах уже 18:20, и я опять с вами. Что у нас по погоде? Погода сегодня летняя на 100%. Сейчас солнце повернулось сюда, и на градуснике 29 градусов. То есть, если так предположить, или градусов плюс 23-24 на самом деле есть. Люди уже некоторые вообще с коротким рукавом сегодня ходили, я видела. Это очень-очень тепло. Целый день светит яркое солнце. Так что погода наладилась и радует. Что по обстановке? Целый день сегодня включается сирена. Включается очень часто. Что-то где-то происходит, есть какие-то угрозы. Но на самом деле, слава богу, в городе все тихо и спокойно. Ну, относительно. Какие-то редкие бахи отдаленно слышны были, конечно. Но а так все в порядке. Все в городе работает, как обычно. Магазины, рынки, новая почта, Укрпочта. Ездят автобусы, ездят троллейбусы. Так что город живет своей обычной жизнью. Сегодня неожиданно попала в Аврору. В общем-то, я не собиралась туда сегодня именно. Но сын ехал, предложил. Думаю, ну почему бы нет? Поеду, немножко отвлекусь. Тем более, что мне нужно было купить капсулы для стирки. Нужно было полотенце бумажное купить и там кое-что еще. Что я купила? Совсем немножко. Можете посмотреть дальше в видео. После Авроры мы заехали, попили кофе с детками, съели шоколадку. Постояли, пообщались. Ведь погодка такая замечательная. Так и хочется побольше быть на улице. Пока мы стояли, пили кофе, столько увидела людей с детками. Прям одна или две семьи, я, конечно, не поняла, но детей очень много с ними было. Этот детский крик, шум, гам давно я, конечно, не слышала. С одной стороны и радует, а с другой стороны настораживает. Люди возвращаются с детками. Я считаю, конечно, рановато привозить сюда детей. Ну, видимо, родителям виднее. Испекла сегодня замечательное печенье. Это печенье бюджетное, простое. Готовится оно практически из ничего. И для тех продуктов, из которых оно делается, вкус у него отличный. То есть быстрое такое печеньице на скорую руку, к чаю. Оно получается рассыпчатым и очень-очень вкусным. Кому интересно, можете посмотреть предыдущее видео. Рецепт уже есть на канале. Пару слов скажу про Бусю. С Бусей, слава богу, все нормально. Сегодня даю уже ей пробиотики. И таблеточку дала, которую выписывала врач. Сегодня уже смотрела, она гонялась за какой-то мошкой, не успела снять. Прыгает и по верхам, и по низам. В общем, кошечка приходит в себя. Посмотрела на все свои растения, потеплело, и заметно пошло все в рост. Все мои цветочки на кухне выпустили бутончики, будут цвести. В общем, все ждало тепло. У нас такой регион, обычно так и бывает. Может быть долго холодно, а потом резко раз и станет очень-очень жарко. Такое было уже не один раз, поэтому вполне возможно, что уже настало лето. А может быть еще будет и похолодание, кто его знает. Сегодня, друзья, совершенно неожиданно оказалась в Авроре. Сын ехал и пригласил меня. Думаю, проеду, быстренько соберусь, на улице такая погода. Сегодня так тепло, прям лето-лето. Съездила, тем более, что мне нужен был пергамент, нужны были капсулы и полотенца бумажные. Ну, в общем, помимо этого, немножко еще кое-что купила. Ну, расскажу сейчас, что я приобрела и по каким ценам. Значит, капсулы, вот 135 гривен. Полотенца бумажные вот такие вот. Ну, это самые обычные. Это мне вытирать руки, сковородку после жарки перед мытьем. Вот так, для этого мне нужны такие полотенца дешевые.
Стоит 24 гривны. Пергамент взяла 5 метров, 29 гривен. Терку вот такую взяла, у меня точно такая была. Вот крупная и средняя. Другие мне не нужны, у меня есть маленькие, мелкие. Поломалась, отстала вот эта вот штучка. В общем, пришлось заменить терочку. 44 гривны стоит такая терка. Пакеты для мусора 24 гривны. Носочки взяла одни коротенькие. 24 гривны тоже стоят. Дрожжи 5 гривен. Одну штучку взяла. Приправа к шашлыку 6 гривен. И шоколадку. Сын сказал, очень вкусно. Брал когда-то. Шоколадка стоит 22 гривны. Ну, вот это такие покупочки на сегодня. Да, еще взяла землю. Дальше ж надо огурцы сажать, помидоры. Ну вот, друзья, смотрите, сколько деток. Это прям сегодня посмотрела, удивительно. Деток много в городе, видите? На той стороне дети, сын говорит. В общем, людей в городе прибавилось конкретно. Вот так вот. Детки бегают, кричат, а мне прям аж как-то необычно слышать крик детский. На сегодня, наверное, все. Больше новостей никаких нет. На данный момент в городе все тихо, все спокойно. Ничего нигде не слышно. Все, всем мира, добра, тепла, хорошей погоды. Всем всего самого-самого хорошего. Всем до завтра. Пока-пока.